Хочу предложить потрясающую печь-камин для приготовления пищи Гулливер от компании Гуччо. Ребята, это шедевр. Сама печь стальная, но футирована чугунными плитами, чугунными элементами. Мы видим сверху чугунную плиту для готовки. Сейчас я буду разбирать ее, чтобы показать все ее потрясающие достоинства. Итак, небольшая топочная камера, еще раз говорю, тепла она дает немного. Это печь для готовки. Вы видите шнур для того, чтобы не поддымляло. Пламя идет сначала вот сюда вот, в дымоход. У дымохода, кстати, есть несколько вариантов установки. Сюда, сюда или назад. Пока протапливается дымоход, он идет вот сюда вот. Регулируется вот этой ручкой. Покажи. Вот сюда вот покажи. Вот видите? То есть, когда мы прогреваем дымоход, мы открываем эту заслонку, и пламя идет сразу в трубу. Когда дымоход прогрелся, мы перекрываем, и он начинает двигаться уже вокруг духовки. Духовка, обратите внимание, вот здесь слой утеплителя. Для чего? Это сделано для того, чтобы не перегревать пищу в самой духовке. Она снабжена регулятором температуры, точнее термометром. Смотрите, снабжены углепластиковыми ручками, вы не обожжетесь. Внутри все покрыто термостойкой эмалью, включая поддон. Все это проклеено шнуром. Если вы не готовите, а хотите поддерживать просто блюдо на определенной температуре, для этого существует вот такой вот карман-емкость. То есть разогрели, подогреть просто или поддерживать температуру, или томить можно именно здесь. Сама печь-камин отделана очень интересными такими вот плитами из талькохлорида. Щеточная обработка. Здесь легко выдвигаемый ящик для посуды. Из интересного, горение регулируется полноценно. Здесь есть вторичная подача воздуха, первичная подача воздуха. Зольный ящик. Смотрите, еще одной особенностью является наличие шунтовки. То есть мы можем трясти колосником, сбрасывая спекающиеся угли. Доводчик я оставляю дверку, и она закрывается сама автоматически очень плотно. Моя оценка твердая, 5 с плюсом. Печь-камин снабжена даже с возможными приспособами для более удобного открытия. Мы видим вот такой вот лопаточку, снабженную крючком, который мы можем снимать. Также в комплекте есть вот такой инструмент для того, чтобы, не обжигаясь, ворошить угли. Ну, а если вы видите это видео на YouTube-канале, советую подписаться на нашу группу ВКонтакте, потому что все видео, а также мои статьи, которые я пишу по банно-отопительной тематике, вы только там сможете найти. Ссылочка на группу в описании. Всего вам доброго.